Светлана Николаевна Карпович из деревни Малая Волохва отмечает сегодня свой очередной день рождения. С этим замечательным событием вас, Светлана Николаевна, от всей души поздравляет муж Николай. Сегодня особенный день. Он наполнен весельем и праздником. По-другому и быть не может, ведь настал твой день рождения. Я желаю тебе оставаться такой же ослепительно красивой, невероятно нежной и очаровательно чуткой. Не думай о возрасте. Тебе всегда 18, и этот день лишь повод сказать тебе, насколько ты прекрасна. Когда-то ты вскружила мне голову и продолжаешь удивлять и восхищать. Мудрая женщина, при этом вечно юная девчонка, серьезная дама и веселая хохотушка, таинственная незнакомка и самый родной мой человечек. В этот праздничный день все теплые слова только для тебя. Желаю солнца, цветов, улыбок, хорошего настроения, женского счастья и, конечно же, крепкого здоровья. Пусть все твои мечты и желания исполняются. Дорогая и любимая супруга, все цветы сегодня для тебя. Знаешь, мы не можем друг без друга, хоть бываю непослушен я. Пусть проходят все дожди и метели, я тебя по-прежнему люблю. Все пройти, преодолеть сумели, и судьбе спасибо говорю. С днем рождения! Я обнимаю нежно и желаю солнца и добра. Ты жена моя, люблю тебя безбрежно. Ты, как воздух, мне всегда нужна. Милую, добрую, обаятельную женщину, Светлану Николаевну Карпович из деревни Малая Волохва, с днем рождения сердечно поздравляют дочь Виктория, зять Юрий, внучки Илона, Лера и Миланка. В этот замечательный день твоего рождения, мы искренне хотим тебя поздравить. Желаем самую малость. Пусть все, что у тебя есть, приносит радость. Пусть все, чего нет, не является для тебя необходимостью. Пусть все, о чем ты мечтаешь, чудесным образом появится в твоей жизни. Желаем быть счастливой, радоваться каждому новому дню, находить удовольствие в привычных вещах, словом, ценить то, что имеешь. И пусть судьба тебя обязательно любит и преподносит самые чудесные сюрпризы. С праздником! Будь счастлив! Желаем тебе яркой жизни с гениальными идеями, достижениями и блестящими победами. А если с заботами, то только с приятными. Пусть в твоей душе никогда не иссякнет источник доброты. Пусть всегда будут рядом близкие, друзья и те, с кем хочется поделиться радостью. Здоровья тебе и счастливых лет впереди, радости и смеха, уважения окружающих и любви родных. Желаем быть всегда красивой, сиять, как яркая звезда, и, несомненно, быть счастливой, не вспоминая про года. Пусть в доме будет только радость, печаль обходит стороной. Не приходилось, чтобы плакать, и в сердце был всегда покой. Работа пусть приносит пользу, финансы льются пусть рекой, и исполняются желания не только в день рождения твой. Светлану Николаевну Карпович из деревни Малая Волохва с днем рождения сердечно поздравляют дочь Юлия, зять Алексей, внучка Полина и внучок Ромка. Дорогая наша именинница, от всей души поздравляем тебя с твоим праздником. Сегодня твой день, и все наилучшие пожелания сегодня для тебя. Желаем тебе оставаться такой же красивой, женственной, милой и прекрасной. Желаем утопать в любви, уважении и восхищении. Пусть рядом всегда будут те, кто тебя любит и ценит. И пусть все пожелания, которые ты получишь в этот день, будут услышаны судьбой и вернутся к тебе счастьем и радостью. С днем рождения тебя! Пусть будет больше радости и веселья. Пусть все проблемы решаются легко, а неприятности обходят стороной. Оставайся всегда окружена вниманием любящих тебя людей и чувствуй в себе силы для решения любых задач. Крепкого здоровья тебе, терпения и сил. Будь по-настоящему счастлива. В этот день особенно счастливый мы желаем море сладких грез –
Чтоб была мечта осуществимой, чтоб глаза сияли ярче звезд. Будь любимой, любящей, желанной, будь веселой, звонкой, заводной, и на свете будь счастливой самой. Радость льется пусть живой рекой. Пусть добро, как в сказке, побеждает, пусть улыбка озаряет дни, пусть любовь всегда сопровождает, зажигая для тебя огни.